Всім привіт, ви на канале Pepillo Space. ми будемо продовжувати грати Dying Quite 2. і вибачаюся, що давно не було відосів. Шо все тільки убил, а і то не так часто. Так що ми зупинилися, я навіть не пам'ятаю де, і не факт, що тут. Бо тут точка Зберігання. Допустим, ми зберег. Ми закінчили там, а... а потім воно появляється там в безпечній зоні. Ну, в принципі, логічно. Ми до уху зберемо. Нормально так. Так як ми дізналися, що нам ромахи не потрібні, бо ми аптечки не зможемо скатити, нам потрібен маг. Бо типа це нові про сині аптечки. Ну як крайвий, звісно. Тихо. Давно не грав Dame 2, та. Давно не заходив, точніше. Навіть просто для себе, знаєте, не грав. Ну і ви бачите. Та ще тебе не хотіло, чо? Ау. тихо тик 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 Б'зі-бі-б'жі. Оу! Ще одного за... А, ты простый, блях, потратил. У них кинжал тратить не будет. Мне разумно, просто, на просто их забыть. Вот можно. О, на. На, помыйся. Найдем себе перчатку. Это очень добро. Блин, ну. И сюда. Оп. Падай, падай. Давай, давай. Ау! Блин, ну я не знал, что буде ніч, блин, робити. А, це вже света значить. Може, звісно поспати. За это у нас відкритий цей план. Добре, що це пам'ятаю. Це ми готовувалися біжіть, ну це просто на саме верх мы можем так. На вещи такая, Так. А, я сможу видеть как-то... А, я сможу видеть как планы. Да. Не, планы типа файна штука. Ты, <говорит> ты, я ты тебе так не... Скажу, <говорит> ты только не обижайся. Да все равно, ну, что руки. Ага, давайте сюжетку похудеть, я забыл. Ну, мало сюжета, да. моем... куда? Далее. А, куда? А, куда? Да? 400 метров, ну это у нас спускаться вниз, а это самоубийство может быть, но я не про це, не про высоту, но На рахунок высоты мы можем и не суицидиться. О, блин, я забыл про надо. навык, чтобы не может быть, Пусти. Тут, по крайней мере, зоны, вот эти белые. Боже, жопе Пацаны, ну... Я блин, что, я забрал? я себе загнал в паску. Короче, пацаны, наверное, чека... чекать до ранка, треба буде. неразумно будет. Неузумно на Дві розубаків багато і ти більше вони... у де жопа и теме вона Сими кольорами веселки, -мо о блін, кричат, выстрелы, зворых перхив, блін, хто знає Не факт, знай звинфоксорев, нормально. Здесь на ну, меня паркурчик, я бляха. Хорошо, впал бы я... Оп! Нормально живут, так... Тихо, блин, А то может было просто забить. Я. А, нам на корабль прям. я забыл. Фух, тут все спеша Смотри, а звідки вже побої, на пацани, лишь... даже? Він Винш... ще насуши, да? Ничего себе, він здоровень. Лайно, ходить как чесотся. Бы не, ну, це вантажный, типа. Так спамовал же. Ты чё не хочешь на другом ладе? Ромео и Кибио, я грим, вы хочется сказать, это пипец, блин. Было бы, блин, такого, такого победы. Могу я попросить тебя в одолжении? Почекай, нам треба подняться, блин. Поговорить с капитаном. Я не правда. делал ничего плохого! Да ведь дякуйте, блин, за то, что вас посадили, блин. У вас <связывая> хотя бы зомби не сварят, не жрут, блин. Так, я уже да. Привет, солдаты. Нет, я не позволю какой-то травнец лечить моего мужа. А диплом врача у тебя есть, чтобы бегать к шарлатанам за чудо с Послушайте, у нас нет лекарств. Одни только травы. Мой муж сражался за вас много лет. Вы должны достать для него лекарства, а не травы, которые его отравят. Дети нам пора. Как он? Айтор сильный, но ему нужны лекарства, а их, к сожалению, у нас нет. Разумею. Мы сделали все, что могли. Под влиянием химикатов некоторые растения приобрели лечебные свойства. Они действуют как антибиотики, но среди местных у целителей плохая репутация. Их нельзя винить. Целители дают разумные советы, но бывает трудно им следом. Что-то забыли, собрали не ту траву или ошиблись с дозировкой, и вместо лекарства получается яд. Что бывало очень часто. Я помогу. Ты окажешь нам услугу. То, что случилось в старом Велидоре, ужасно. Мы потеряли многих. Насколько знаю, Айтер единственный свидетель. То есть, если он умрет, мы не узнаем, что произошло. Точно. Где мне найти целителя? На острове Калгарт. И да, Маргарет можно доверять. Погнали. Эй, ты не видел моего квартирмейстера? Блин. С этими лавиринтами трофей живут. можно. Ничего не можно. Ну погнал На остров.

О, все, рано, нормально. Чуть я остановит. Фонарик только... бай. Наши ну, вина нам сдалось. Я может такой. Так что так? Блин, актив вид крытый планер. Не получилось. Не, подыхал мы а ведь Оба! О, нагадают. А уже я настолько покачан, что уже оно мне на толком не потребно. Что мне хватало врезаться. В смысле? Кто спустит? Кому зубы выбить, блин? Еще по рычам мне Ну... 200 метров. Не Мы ратовать Айтра. Классный чувак и видок. Так, где она? <свистит> а, ну тут Лена, а там где? Он? А зомбак, блин. Ну да, по факту, да эти люди дуже похожи на зомбаки, а вы не являетесь зомбаком, блин. Все. медовуха Да, поскольку, что за реально, блин, так, почти не место, пятьдесят метров, ничего не важно, так, я. Тут еще кто Я наверное, не знал. Я думаю, тут не осталось после того наверное. Срочно нужна помощь. Есть кто? Кто там? Человеку срочно нужен целитель. Она спит. Она скоро проснется. Это очень срочно. Маргарет, нужно отдохнуть. Из-за этих проклятых ренегатов она загонит себя в гроб. Я понимаю. Но это действительно срочно. Прошу, разбуди ее. На кону жизнь человека. Надеюсь. Если узнаю, что у него просто похмелье, я разбужу ее. Но придется подождать. Я раньше тебя не видел. От кого ты о нас узнал? От миротворцев. В таком случае ты не по адресу. Убирайся. Она что, недостаточно настрадалась? Джерард, у нас посетитель. Подойду через минутку. Это миротворец. Я не миротворец. Я пытаюсь кое-кому помочь. Это одно и то же. Впусти его, Джерард. Я посыльный. Меня прислал доктор. Его зовут Стивен. Врачи нынче сторонятся народных целителей. Народные методы повредят его репутации. Уже. Он послал меня к тебе вопреки желаниям семьи пострадавшего. И кто же умирает? Его зовут Айдер, высокопоставленный офицер. Маргарет, не надо. Если что пойдет не так, тебя снова обвинят. Но если все пройдет успешно, мы сможем помочь многим людям. Значит, поможешь? У меня закончились нужные травы, но я расскажу, где их найти. Тебе нужен цветок под названием Отшельник. Он растет в почве, пропитанной химикатами. Отыскать его проще всего ночью, когда его лепестки начинают светиться. А. Увы, но просто сорвать его недостаточно. Лишь маленькие лепестки обладают целебными свойствами. Остерегайся больших. В них смертельный яд. Сможешь запомнить? Маленькие лекарства, большие яд. Запомнил. Уверен, мы об этом еще пожалеем. Танисы. Да, так что в день можно найти, просто будет тяжести. Да? Луан, мне нужна помощь. Еще бы. Что такое? Я ищу одно растение. Называется отшельник. Да, знаю такое. По-моему, эти забавные цветочки растут у канала, к северу от моста всех цветых. Вы Поищи там. Уже что-то. Ну и еще я бы подождала до ночи. Ой. Спасибо. Да вы, все до ночи, до ночи. А в ночи вы, блин... Не, мама, у меня пальцы с Я не буду чекати до ночі, ну, я вже принаймні знаю, в, в, вночі їх просто легко найти. Што Шо а що це за А що означає Сири? От не уйти Ти еху. Успокойся. А що означає Сири зомбі з балону? Жовтий, зелений, червоний, ми їх бачили. А ось сірий, це певно рідкісний. Окей. Нам повезло, пацани. зомби инвалиды ну, давай по фрам вот и канал что за храст а я дух раз так здесь кого то канал канал му сюда можно ага не может жалко Наша Наши гроши, блин, я уже. Так, они растут в те зоны. Коло канала Вот вы не серпись. Так, скилл, да? Eh?

Это фу, это це церковь Заради нее Ну, блядь, что прикупал Почти не кислотник Короче, надо находит эти цветы Я в принципе нашел Это же место, правда? Правильно? Ага, тут не найдешь Тут уже нет, я не удерживал земля вот тут можно найти еще вон и ночи блин блин ну я их нашел в принципе хотя бы ночи их под тяжко найти ой найти до ночи давай. Шен нашел Доброе продолжим выступление на Вот как я получился. Всем ну удачи, хороший настрой и пакет. До наступного. Всем пока.